Говорят, Буламир был миром настоящего запустения, где ничего не росло и почти ничего не жило. Мир льда, где каждый предсмертный вздох приближал тебя к холоду. Мир, сотворенный давно забытыми божествами в ярости за грехи, совершения которых мы даже не помним. Но 20 тысяч лет назад нам был дан второй шанс. Жестокость старого мира сгорела в гигантском пожаре, открыв нам новую эру. Эру цивилизаций, культуры и технологий. Эру, где мы смогли бы запечатлеть свое существование на лике нашего мира. Эру без ужасов былого. Эру процветания. Наши сияющие города разрослись почти по всей планете. Наш вид процветал, воцарившись над всем живым. Мы превратили этот опустошенный мир в дом, который будет добр к нашим детям. И долгое время он был таким. Но любые времена подходят к концу. И когда льды полюсов становятся все толще, а температура падает все ниже, нет сомнений, что эра процветания угасает. И пока медленно наступающие льды приносят природный апокалипсис, нечто иное закипает под поверхностью. В течение всей истории Нивеуса были войны, объединение наций воедино и великие завоевательные походы. И с течением времени, то, что когда-то было тысячами стран, сейчас слилось в два великих государства. Южный континент Орсус и северный континент Новус. Почти все время их существования два великих государства балансировали на грани тотальной войны. Единственное, что останавливало их – страх возмездия. Поэтому в интересах каждого государства было создание оружия настолько могущественного, чтобы не осталось бы никого, кто мог бы нанести ответный удар. Великая гонка вооружений породила множество чудес техники. Самые мощные боеприпасы, которые только можно было представить. Двигатели, способные пересекать межконтинентальный океан за считанные часы. Радары, способные обнаружить любую цель в пределах видимости. Но в результате 8-летней гонки вооружений ни одна нация не вышла победителем. Никто не смог единолично создать оружие, способное покончить с войнами. Итак, обе великие державы обладали технологиями, способными уничтожить весь мир. Они говорили об этом. Говорили о войне, ведущейся не с солдатами, а с гражданскими, измеряемой не захваченной территорией, а пролитой кровью. Война без победителей, лишь с уцелевшими. В любое другое время мысль о такой войне остановила бы любое государство. Но в отчаянные времена, когда ресурсы истощаются, а политическая нестабильность усиливается, требуются отчаянные меры. И два великих государства, боясь прекращения своего существования на умирающей планете, выбрали обратиться не в лед, но в пепел.
ту ночь совсем не было звезд. Небо затянуло сплошным пламенем, как это было 20 тысяч лет назад. Миллионы бомб обрушиваются градом на авиабазы, порты, фермы, дороги и дома. Ничто не могло спастись от гнева двух гигантов, чья борьба придала огню нашу эру процветания. Прошел год с начала войны, год с беззвездной ночью, и год с того момента, как эра процветания окончилась в огне. С той поры каждую ночь бомбардировщики отправляются в долгий полет над межконтинентальным океаном, чтобы сеять новые разрушения. Некоторые никогда не возвращаются. Сейчас почти каждый прибрежный или густонаселенный город превратился в руины. Сотни миллионов убиты, а выжившие были вынуждены бежать. И с развитием технологий все меньше и меньше континента остается вне зоны ударов, и все больше и больше городов становятся целями. Чтобы выжить, редеющему населению Орсуса необходимо двигаться на юг. Настолько далеко в промерзшие полярные пустыни, насколько позволяют возможности организма. Многие из нас теперь живут в бункерах, как этот. Он вмещает 68 жителей и поддерживает постоянную температуру круглый год. Отсюда открывается хороший вид на местный город. Видимо, он был небольшим рыбацким поселком, кормившийся за счет тайни озера на вторую Аету. Сейчас, конечно, оно почти всегда замерзшее, но население города утроилось с началом войны. Это одно из немногих мест вне зоны досягаемости ракет Новуса. Пусть здесь холодно и безжизненно, но зато безопасно. Безопаснее, чем где-либо еще. Энсис-28, это ТБЛ-112, как слышите, прием? Слышу хорошо, ТБЛ-112, на связи. Энсис-28, вы следующий в очереди на пуск. Понял вас, 112, ожидаем следующих приказов. С далеких времен, когда кажется, что мир умирает, невианцы находили утешение в наблюдении за звездами. Мы задумывались, уготовили ли нам звезды что-то лучшее, что-то большее, способны ли они нам помочь. И в некотором роде для живших ранее это было так. Они были маленькой отдушиной, позволяющей двигаться дальше день за днем. Даже когда мир, который мы населяли, стал слишком суров к нам. Я думаю, ничего не изменилось. Разрешаю покинуть строй для выхода на рубеж пуска. Понял, выполняю маневр. Когда вы смотрите на юг, вы всегда видите южную звезду Меридионаля. Ее вечный свет направлял всех путешествующих по южному полушарию. А выше расположилась наша Луна, Русус. Ее красная поверхность отражает свет Приклары на ночную сторону Нивуса. Рядом с ней планета Ингвис, далекое пятнышко, медленно двигающееся по ночному небу. Долгое время мы думали, что это лишь еще одна звезда. Но теперь, благодаря военным технологиям, мы знаем, что у нее даже нет твердой поверхности. И она не одна в своем роде. Другую зовут Церулой. Ее невозможно разглядеть невооруженным глазом. Атмосфера рассеивает свет от нее, если вы не стоите на горе с телескопом. Сохраняйте крейсерскую высоту 1-3 Бругла над уровнем моря. Понял, совершаю маневр. А это Ануларис, планета с кольцами. Каждые несколько лет, во время затмения, она становится небольшим кольцом в небесах, словно крошечный глаз, смотрящий на нас свысока. Принято считать, что это обитель мертвых. Она ближе к звезде, чем наша планета, так что я надеюсь, что там теплее. 112, мы на позиции. Запрашиваю разрешение на открытие створок. Разрешаю. Борт-инженер, статус нагрузки. Все системы в норме, мы готовы к пуску. 112, это Энсис-28. Наша нагрузка готова к пуску.
2-8. Пуск разрешаю. Ракета пошла. Первая ступень отработала успешно. ТВ-112, у нас странные данные по высоте нашей нагрузки. Телеметрия показывает, что она поднялась до 20 тысяч прокул. Можете подтвердить эти данные? Принял, Энсис. Мы получаем те же показания. Скорее всего, просто локальный сбой приборов. Возвращайтесь на базу 2-8. Вы выполнили поставленную задачу. 4 цели поражены. Наблюдаем отметки на радаре у побережья в секторе 4-8. Все союзные силы в море. Координаты подтверждают. Готовы к атаке. Обнаружен ракету у северного полуострова. Запросите поддержку 12-го флота. 12-й флот. Следуйте в сектор 3-8. Цитадель. Я станция 4-8. Фиксируем странные данные по южной ракете Новусы. Наши датчики показывают, что она прошла на высоте 11,3 прокол от уровня моря. Предположительная ошибка оборудования. Подтверждаете? Да, получаем те же значения. Ну это же... Они покинули атмосферу. Ого, должно быть какая-то падающая звезда. Пожары распространились на все прибрежные секторы. Службы экстренного реагирования работают. На эти северности пожара распространение, скорее всего, продолжится всю ночь. Всем радиусе половины Лефракулы от Гиля до Лакус следует немедленно эвакуировать. Выруби это! Так точно, сэр. Это действительно настолько важно, что они решили вытащить нас сюда? Так точно, сэр. Говорят, эта встреча может изменить ход войны. Ну и что же там такого? Только они знают. За последние 3 аеты были совершены ключевые открытия, касающиеся технологий Новуса и их стратегии. Разумеется, большинство из вас в курсе инцидента 4.8, но вы можете не знать, что этот инцидент был воспроизведен силами Новуса еще как минимум 3 раза, намеренно.
Выходит, новости прекрасно осведомлены о возможностях своих ракет. Да, А точно ли мы знаем, что это все тесты, которые они провели? мы не уверены. Возможно, они проводят эксперименты на Северном полюсе, далеко за пределами нашей зоны разведки. Но это маловероятно, учитывая, что ракета Энсис Бета предположительно требует более высоких температур для работы. Мы полагаем, что их будут применять преимущественно около экватора. Но их ракета единственная, что способна покинуть атмосферу, верно? Да, это означает, что Новус способен установить господство над новым театром войны — космосом, недосягаемым ни одним видом вооружения из нашего арсенала. По этой причине мы инициировали программу экзоатмосферных технологических исследований. Уже половину Аеты они ведут разработку ракеты с характеристиками, аналогичными или превосходящими Энсис Бета. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Запуск. В теории они продвинулись довольно далеко, но из 3 испытательных запусков ни один не увенчался успехом. И почему же? Разные причины. Первая и вторая ракеты испытывали проблемы с устойчивостью. Обе не смогли достичь мезосферы. Третья проходила аналогично, пока ракета не взорвалась из-за возгорания топлива. Если Новус может достичь с теми же технологиями двигателей, почему наши ракеты проваливаются? Ни один из наших самолетов не может достичь высоты бомбардировщика Энсис Альфа, так что мы вынуждены создавать ракеты, способные пробиться через плотные нижние слои атмосферы. Они запрашивают для этого удвоенный бюджет, но учитывая, что есть более приоритетные статьи расходов, мы не можем себе этого позволить. Каковы риски от их господства в космосе? На данный момент мы не знаем. Возможно, удастся создать объект, который бы облетал планету как спутник. Но учитывая, что Новус пока что совершал лишь небольшие экзоатмосферные скачки, по нашим сведениям, маловероятно, что они смогут достичь этого менее чем за год. Да, командующий ВВС? Так представляет ли господство в космосе настоящую угрозу безопасности страны? Или это лишь теория? Пока что это все теория. Разве нам не стоит контролировать ситуацию, чтобы вырваться вперед, когда это станет новым театром войны? Именно поэтому мы создали новую программу. Они усердно работают, пока мы говорим. Но у них недостаточно ресурсов. Они лучшие умы Орсуса. Без сомнений, они компенсируют это. В любом случае, перейдем к более насущным вопросам. Наша подлодка в Великом канале перехватила сигналы от бомбардировщика Энсис на пути к рубежу атаки. С ними связался диспетчер Тибелио, передал им приказы и включил эту странную запись. Это сообщение повторилось 3 раза, вероятно, для исключения ошибок. Мы думаем, это какой-то вид кода, и наше разведуправление предполагает, что это 2 группы координат. Сейчас есть несколько моделей истинного значения этого сигнала. Для чего могут предназначаться эти координаты? Довольно очевидно, что если это координаты, то Тебелио передает бомбардировщикам точное местоположение целей ударов. Мы проверили последствия ударов этим утром, после перехвата этого сигнала Энсис, и обнаружили 2 воронки в секторе 8-4. Получается, если мы сможем перехватить сигнал, то сможем заранее узнавать, куда будут наноситься удары. Это теория. Теперь нам нужно доказать ее. И как же вы собираетесь это сделать? Разведывательная группа Тау-312. Занят предварительный старт на ВПП-4. Разведывательная группа Тау-312. Занят предварительный старт на ВПП-4. Летный состав 2-й авиадивизии. Прибыть на МРД-2 для постановки боевой задачи. Летный состав 2-й авиадивизии. Прибыть на МРД-2 для постановки боевой задачи.
Несколько часов назад мы потеряли подлодку на 5-м меридиане. Они визуально наблюдали группу Энсис и транслировали их радиообмен нашей разведсети до потери связи с ними, а также с их сонарным маяком. Вероятнее всего, это результат вражеской атаки. Это означает, что ваш борт — единственная единица в 5-м секторе с аппаратурой, способна перехватить новые радиочастоты Новуса. Вам необходимо подойти к ним максимально близко, записать их радиообмен и отослать его на океаническую станцию 05. Есть вопросы? Никак нет, сэр. Представитель разведывательского подразделения полетит с вами ввиду этих необычных обстоятельств. Только он имеет право использовать радиооборудование Пси-12 в течение вылета. Технически он старше вас по званию, пока вы находитесь в воздухе, поэтому следуйте его приказам без лишних вопросов. Приступить к выполнению. Приятно с вами работать. Взаимно. Тауликер вызывает Тау-312. Доложите статус радиоприемника. Принял, Тауликер. Система работает в штатном режиме. Расчетное положение группы Энсис 143, антипрокулы на север от вас. Следовать прежним курсом по достижению береговой линии, поправка плюс 18 паров на север. Сближайтесь до визуального контакта с целью, затем маневрируйте при необходимости, удерживая цель в 9 парах от видимого горизонта. Принял. Форсаж погасить, режим малый 3.12. Было около 48 амплик прокулов от расчетной позиции цели. Понял, Тау-лидер. Глушу форсаж, иду скрытно. Да, вижу их. Закладываю вираж. Попробуй лечь на параллельный курс. Есть сигнал, оператор? Не шумите, ловлю слабый сигнал. Погодите, есть контакт. Было выше 54%. В противном случае немедленно доложите так. Остаток топлива в норме. Удерживается шлотных аргонов Принял. Все борта на частоте прекратить радиообмен. Начинаю передачу. Почему эта хрень ловит помехи? Пилот, ты не можешь лететь прямо? Виноват, сэр. Это турбулентность. Я не могу перелететь над потоками. Я не хочу, чтобы нас обнаружили. Но мне зачем здесь болтаться, если я не могу ничего расслышать, так что держи курс ровнее и не выпускай их из виду. Я пытаюсь, сэр. Просто небезопасно лететь дальше. Набирай высоту. Разрешаю подняться на высоту 7.32, прокол над уровнем моря. Выполнение задания зависит от этого сигнала. Хорошо, хорошо. Набираю. Энсис 8-3, ожидайте. Ваши коды следующие. Энсис 8-4, ожидайте. Ваши коды следующие. Двух передач достаточно? Нам нельзя долго оставаться наверху. Они точно нас обнаружат. Удерживай эшелон до особого распоряжения. Энсис 8-5, ожидайте. Ваши коды следующие. Говорю, это Энсис 8-2. Только что засекли порт на минус 81 пар на юг. Вниз! Уходи вниз сейчас же! Что там? Сэр? Нас засекли. Тоже видим его. Не на наших частотах. Скорее всего, враг. Теперь атаку разрешаете? Разрешаем. Атакуйте по готовности. Что это было? Ты это видел? Это была ракета? Нас обучили. Выполняй противоракетные. Готовлю ловушки. Понял. Ухожу от удара.
Отставить ограничения по высоте. Они уже заметили нас. Поздно прятаться. Главное — передать запись. Выполняю, сэр. Сопровождаю ракету. Внимание! Выпускаю помехи. Ушла на ловушке. Борт цел. Ложись на обратный курс. Нам нужно разорвать дистанцию. В следующий раз нам может не повезти. Понял, сэр. Есть связь со станцией, начинай передачу. Еще не все, сэр. Пишь другую ракету. Слева с хвоста. Сбросить баки. Если облегчим борт, то сможем оторваться. Раз так надо, сэр. Сбрасываю баки. Не беспокойся, парень. Я уже делал так пару раз. Статус передачи. Мы не можем оставаться здесь вечно. Ловушек нет. Надо снижаться и гасить тягу. Она не закончена. Нам придется... Держи курс. Что бы ни случилось, мы обязаны выполнить поставленную задачу. Есть, сэр. Доложи сразу же, как передача завершится. А после... Контакт! Атака сверху. Похоже на еще одну ракету. Что это за штука? Пилот, сфокусируйся. Она как-то странно красива. Скорее всего, ракета Ноуса. Экзоатмосферная. Это должно быть засекречено, но сейчас это уже не важно. Экзоатмос... Что? В смысле, в космос? Такое вообще возможно? Статус, сэр. Почти закончилось. Еще... Есть! Готово! Хорошо. Нос вниз, пикируй по максимуму. Таулигер вызывает Спекулор 4.0, как слышно? Тау-1, слышу вас хорошо, на связи. 4.0, мы отслеживали ракеты, летящие в ваш квадрат. Они сейчас пропали с радаров. Подтверждаете падение вражеских ракет? Сообщите координаты мест попаданий. Три попадания. Одно в 2.11.3 в секторе 2.9. Одно в 3.9.2, а также в секторе 2.9. И одно в 8.8.12, сектор 3.9. Спасибо, 4.0, доброй ночи. Злая воля, учи меня жить, добрый камень, учи меня плавать. Гуманизм породил геноцид, правосудие дало 3
трибунал. Отклонения создали закон, что мы сеем, а кто и пожинаем.